Здравствуйте всем. Спасибо большое, что все пришли откликнулись на такое предложение, как соединиться всем, все Украине, всему патриотическому народу, которому не безразлична судьба Украины, соседа, своя судьба, детей, которые людям надо запомнить, что... у нас есть Родина, которую нужно любить, которую нужно защищать, сплочаться, вместе собираться и идти так же, как и на передовой, ну, держать оборону. Я просто сам с такого городка Шахтерского страна. Ну, как бы, был на войне, все это видел, все проанализировал. Ну, понимаю обвиняться и действовать, действовать, потому что вот это беззаконие уже достало. Просто достало. Ну и все. Спасибо.